Xiaomi работает на нас. Рынок разогрет. И тогда я не знал, что это называется стартап. Лилу, Да, ты писала отзыв негативный. Железнобетонная психика. Все перевернулось с ног на голову. Здравствуйте. Приветствую, Юрий. Рад видеть. Я тоже. Лилу, моя умничка, моя красавица, самая-самая. Итак, Юра, вот предприятие, вот детище. А как вообще все начиналось? Вот с чего Все начиналось очень давно, в детстве. Уже, я думаю, годиков 3, когда у меня спрашивали, чем ты будешь, Юра, заниматься, я говорил, я буду работать с животными. Это был Советский Союз, папа инженер, мама учитель. Мы жили на съемных квартирах. Мечта детства была собака. Самая такая мечта, которая, вот, мне казалось, она нереализуемая. Мама говорила, мы живем в съемных квартирах, никаких собак. Ну да, хозяева. Вот. И потом в 16 лет все-таки мы получили квартиру, и папа неожиданно привозит щенка Ризеншнауцера из Москвы. И радости не было предела, но потом оказалось, что в Чернигове нету зоомагазина. И мы с папой пошли на рынок Нива, купили солдатский кожаный ремень, сделали классный ошейник такой с заклепочками. И когда я вышел уже гулять во двор и показал этот ошейник друзьям, знакомым собачникам, все сказали «Вау». Сколько тебе было лет в это Мне время? было 16 лет. 16 лет. Да. Мы тоже хотим такой ошейник, и я для друзей сделал тоже ошейник, не взял за это денег. И когда увидел ту радость, которую они испытывают, я понял, что в этом, наверное, есть будущее. Потом я поступил в институт, по субботам, воскресеньям делал ошейники, носил их на рынок Нива, продавал в молочном павильоне. А как ты их делал, из чего? Покупал кожу, покупал фурнитуру. И дома делали, и папа помогал, и мы делали. У нас была такая, панельный дом, чайновская серия, да, и мы оккупировали зону вот этой мусорки, отгородили ее, и там в этой зоне мусоропровода делали. Я думаю, что вот это начало, оно такое, на самом деле, голливудское, да? То есть, Да, но рынок Нива 90-х — это классный... Это серьезно. И ходили здоровые ребята, и когда там я примелькался, они приходили и говорили, что надо там, кроме местового, еще что-то платить. Я договорился за мешок корма, чтобы меня не трогали. Я уже тогда понял, что если ты начинаешь делать что-то новое, то тебе никто не будет верить, тебя никто не будет поддерживать. И даже родители мне говорили, что Юра, не занимайся ерундой, ходи в институт, на ошейниках там семью не прокормишь. Вот, будущего в этом нет. Ты ходил в институт? У тебя есть высшее Да, образование? в итоге после первого курса я перестал ходить в институт, потому что все так закрутилось. Я снял двухкомнатную квартиру в Хрущевке. На тот момент у меня уже работало 3 человека. В одной комнате был склад, во второй комнате было мини-производство, а кабинет директора был на кухне. И тогда я не знал, что это называется стартап. Когда-то родилось собственное предприятие Колар. Когда это произошло? Скажем так, у нас официально день рождения компании считается 14 декабря 1995 года. Это тот момент, когда я получил официально документ частного предпринимателя. И с этого момента мы считаем начало истории компании. По поводу имени компании тоже была интересная история. Я поехал в Киев, привез туда свои ошейники, и мне владельцы зоомагазинов сказали, нам не очень интересно, у нас 10 таких же поставщиков. И я обратил внимание, что у конкурентов нет каких-то элементарных вещей, которые уже в других индустриях были. То есть у них не было кодировки продукта, не было бирочки, не было имени. И мне пришла идея, что надо имя. Я приехал домой. Первым делом, что сделал, открыл английский словарь, посмотрел, как будет на английском ошейник. Это был Collar. Вот. И думаю, отличное имя. Все. Срисовал с фотографии своей собаки эскиз его головы, сделал первый такой логотип компании. И в следующий раз, когда я уже поехал с бирочками, все подняли руки вверх и сказали: «О, это круто».
интересно, когда и откуда, и как вы сформулировали вот эту бизнес-стратегию, которая продолжается уже десятилетия, Innovation Only. А Innovation Only это родилось как-то как-то спонтанно, потому что уже было понятно, что кроме того, что мы фокусируемся на своих продуктах, на своем производстве, мы должны давать рынку нечто новое, иначе за пределы Украины мы никогда не выйдем. И было принято такое решение, что будем создавать только те продукты, которых не существует. И вы пришли в итоге к такому продукту, о котором я хотел бы попросить сказать подробнее, потому что это тот продукт, который сделан здесь, на этой площадке, руками черниговцев, разработан вами, разработан вашим коллективом, который реально захватывает мир. Но это то, с чего началось. У меня есть очень хороший товарищ Сергей Шкот, он профессиональный дрессировщик. Мы с ним все время обсуждали, почему столько непослушных собак. Есть ли какая-то такая волшебная пилюля, которая позволит собаку максимально сфокусировать на хозяине. Почему собаки вот спускаешь с поводка, они убегают. Вот. И у нас была на эту тему постоянная дискуссия. И он мне показал, говорит, ты знаешь, что профессиональные дрессировщики всегда в работе с собакой используют два предмета. И показал вот таких два колесика от детского велосипеда. А почему два предмета? Потому что, допустим, один предмет ты кидаешь, и собака может там дразниться, не принести тебе обратно, если она необычна. Но если хозяин показывает в своей руке точно такой же второй, то психология, 100% психология любой собаки, она обязательно вернется, потому что у нее любопытство будет. Мы понимали, что мы на рынок даем новую концепцию, и мы сразу его позиционировали как тренировочный снаряд, который укрепляет взаимоотношения хозяина со своим питомцем. 90% людей вообще не понимали, не думали, что два колечка — это какой-то маркетинговый ход, или второе колечко — это запасное, или второе колечко можно подарить соседу. И когда мы с этим столкнулись... Два по цене одного. Да. Когда мы с этим столкнулись, мы поняли, что продавец в зоомагазине не способен донести эту концепцию и философию. Мы сделали комикс и внедрили его в упаковку. Да, и этот комикс, когда я увидел его в натуральной величине, я был поражен двумя фактами. Во-первых, тем, что это сделали украинские графики, художники, а во-вторых, тем сюжетом, который был придуман. Это фантастический комикс, на самом деле. Это тоже какая-то голливудская история. Сегодня Пуллер продается на всех континентах? Да, он продается на всех континентах, более чем в 70 странах мира. И во многих странах мы только в начале пути. Очень сильно помогает, конечно, спорт. То есть это условно говоря, первый продукт для собак. Чемпионат мира. Да. Первая игрушка, которая родил спорт, это сейчас самый быстро развивающийся спорт для собак в мире. Вот, уже проведено было 2 чемпионата мира. И это тоже номер 1 в мире. Да, и когда мы этот спорт рождали и формулировали, а президент Федерации догпуллера наша сотрудница Варя Петренко, я спросил: Варя, какая у нас мечта? Чего мы хотим? Ну, она говорит, чтобы там во многих городах проводился чемпионат по догпуллеру. Говорю, давай брать выше. И мы сформулировали мечту, что в итоге мы должны прийти к чемпионату мира. Вот. И через 6 лет эта мечта реализовалась. В 2018 году в Праге был проведен чемпионат мира. И на первом чемпионате мира был тоже интересная такая деталь. Самый участник самой дальней страны — это из Южной Кореи. И когда я узнал, что он будет участвовать, я думал, хоть бы он стал чемпионом мира. И этот южный кореец... Да, он стал чемпионом мира, и история тоже удивительная, как наши продукты меняют жизнь людей. Он, когда приехал, он стал действительно национальным героем. В Южной Корее сняли фильм. Сама дисциплина, в чем она заключается? Что должна делать собака, соревнуясь в этой дисциплине? Дисциплина очень простая. Она должна прыгать, бегать, подавать. Там 2 упражнения. Первое упражнение —
прыжки, то есть в двух руках человек держит 2 пуллера, и собака по очередности прыгает за одним, за вторым. Если собака в прыжке отрывает 4 лапы, то 2 очка, если 2 лапы, то 1 очко. Вот. И вторая дисциплина — это... Я бы оторвал 2 лапы, наверное. И вторая дисциплина — это бег. Есть поле, да, и поочередно собаке кидается пуллер в одну сторону, в другую, и тоже за единицу времени собака должна катящийся пуллер поймать в движении и принести хозяину. Тоже начисляются очки. Я хотел бы, Юра, просить продолжить по поводу вашего большого набора инновационных продуктов. Вот все, что касается вашего ошейника и этой глобальной платформы в интернете, это серьезнейшая инновация. Расскажи, пожалуйста, об этом, потому что это глобальный уровень. Нам удалось переизобрести ошейник. В каком смысле? То есть ошейник существует много тысяч лет. И, наверное, с момента приручения собаки там уже был какая-то веревочка, там поводок. И глобально он не менялся. В чем инновация? Значит, современные технологии позволяют дать ошейнику безопасность. То есть, если собака или кот теряется, то человек, который его находит, сканирует просто адресник с QR-кодом, получает данные владельца, а владельцу приходят GPS-координаты, где было найдено животное. Юра, меня драйвит эволютор. То есть эволютор, я понимаю так, что это продукт ваш, который претерпел определенную эволюцию, и сегодня он вот в этой кондиции эволюционной своей находится. Но еще больше это просто сенсация. Международная пожизненная гарантия. В любом зоомагазине есть клиент, который приходит регулярно и говорит: моя собака рвет все. И он берет очередной поводок там, или ошейник, и через месяц приходит и говорит: вот опять порвало. И мы, зная эту боль, задались целью создать поводок и ошейник, который в принципе невозможно порвать. И в этом продукте мы реализовали все детали, это инновация. Например, материал, он двухкомпонентный, внутри идет нейлоновая лента, и он покрыт вот таким вот очень классным, да, резиновым покрытием. Он не скользит в руке, он легко моется, очень удобно этим поводком пользоваться. Прошит поводок кевларовой нитью. Кевларовая нить используется в производстве бронежилетов. А фурнитура, карабин сделан из аэрокосмического алюминия, который используется в производстве самолетов и космических кораблей. Именно сплав этот алюминий. Он весит всего лишь 30 грамм и выдерживает более 700 килограмм. И в итоге нам удалось добиться, что вся конструкция выдерживает более 500 килограмм. Мы рискнули, дали пожизненную гарантию, чтобы в первую очередь мы хотели подкрепить качество нашего продукта каким-то уникальным сервисом. Как это работает? У нас безусловная гарантия. То есть мы не рассматриваем там какие-то гарантийные талоны, чеки и так далее. Три свидетеля. Нам достаточно просто фотографии человека, собаки и порванного там, или испорченного поводка. Сколько стоит такой поводок? Такой поводок стоит порядка 500-700 гривен. Были слова про космос, когда мы смотрели вот этот ошейник, я увидел вот эту аббревиатуру НАСА, да, и увидел еще здесь символы, которые вообще-то с правами. Вы, как мы уже говорили, на всех континентах присутствуете. Сколько вам стоило вот это? Это же легальное изображение НАСА на вашей легальной продукции, которая находится и в Соединенных Штатах, и в Европе, и просто во всем мире. Как Смотрите, откуда это? Да, это удивительная история, которая показывает, что даже самые сумасшедшие идеи, они имеют право на жизнь, и ты никогда не знаешь, сработает это или нет, если ты не сделаешь первый шаг. Один из наших сотрудников сказал,
ему нравится космос, НАСА и все остальное, а давайте напишем в НАСА и попросим право легально использовать логотип на нашей продукции. Он работает в маркетинге или в том самом отделе развития? Он работает в маркетинге. Письмо написали. На удивление получили ответ, в котором было: вышлите фотографии, отправьте нашу текст, продукцию. Это дорогого стоит. Это уже можно где-нибудь там в рамочку в вешать, наших да. вузах черниговских вешать в рамочку фотографию этого вашего коллеги и говорить: вот он ходил по этим аудиториям, ел в этой столовой, закончил этот вуз, и НАСА его услышала. Да, и Это фантастика. Получив образцы, они сказали: у вас настолько классная продукция, что мы без проблем даем вам это право, без всяких денег, без ничего. Вот, используйте. Единственное, что, конечно, каждый новый продукт надо согласовывать. НАСА позволяет работать не такому большому количеству компаний, а именно компании Color и дизайнеру Херону Престону, который раньше работал с Nike. Так что это хорошее соседство. Сейчас мы получили запрос от одного из пиар-директоров. В его ведении находятся фирменные магазины НАСА, где продаются продукты с фирменной символикой. И запрос на то, что мы хотим вашу продукцию ввести в наши магазины. И сейчас мы ведем переговоры. То есть на мысе Канаверал будет висеть вот это. Черниговский ошейник. Да. Черниговский ошейник. Этот успех нас заставил задуматься, а куда двинуться можно дальше. Мы изучили рынок, и стало понятно, что самые популярные сейчас лицензионные продукты — это Warner Brothers, DC Comics. Мы начали с ними переговоры. Переговоры были сложные, мы их вели порядка полугода. Долгий период переговоров привел к тому, что мы договорились с DC, Европа, Украина. Сейчас разрешили даже Тайвань. В этих странах мы можем продавать лицензионную продукцию DC на наших продуктах. И у вас с Warner Brothers тоже есть соглашение? Да, но там уже 80-страничный огромный договор. А это за деньги? Это за деньги, да. Это за деньги, понятно. Это немножко другая история, да, чем с НАСА, но тем не менее, она тоже очень сложная, и это же выглядит как наш бренд стоит рядом с таким известным брендом. На рынке Украины, кроме нашей продукции, невозможно найти продукцию лицензионную. Это же еще не все. Это не все. Я скажу по поводу продуктов. Не все. Мы затронули вершинку айсберга. На самом деле в ассортименте компании более 4000 SKU. В каждый продукт мы пытаемся внедрить какую-то ценность, какую-то инновацию. И, например, за этот год мы вывели более 200 продуктов. Вот это замечательное изделие. Я вижу, когда утром иду на работу или иду за машиной на стоянку, я вижу несколько другие конструкции. Эта конструкция имеет весь механизм здесь по окружности. Да? Юра, пожалуйста, несколько слов еще об одном вашем успехе в этом. Смотрите, это удивительный продукт. Наверное, на данный момент он один из таких самых революционных и инновационных в нашей компании. И у этого продукта большое будущее. Мы его разрабатывали более 3 лет. И задача была переизобрести рулетку, вывести на рынок нечто новое. Это была такая очень амбициозная задача. Ключевой момент, если идти исключительно от рынка, ты по-настоящему инновационный продукт. То есть продукт. вы идете по тернистому и неблагодарному пути, когда вы предлагаете рынку продукт, которого на рынке до этого не было, он не разогрет, потребительских предпочтений нет, потребительской готовности никакой нет, и тогда этот путь потому и тернистый, потому что людям надо рассказать, что это не 2 по цене одного, да, а это там есть серьезное решение. И здесь то же самое. Да, и вывести на рынок продукт, который концептуально другой, очень сложно. Юра, мир увидел эту вашу конструкцию благодаря вам. И есть интересная история, которая вписывается четко в нашу постоянную рубрику, которая называется «Факап с улыбкой».
Пожалуйста, улыбка уже есть. Уже есть, да. Улыбка уже на данном этапе есть. Что же случился за факап с этим замечательным изделием? Значит, на одной из выставок мы показываем прототип, и через полгода после показа прототипа мы на китайской выставке обнаруживаем полностью там скопированную нашу рулетку. Тоже... Китай — это же коммунистическая страна, да? Значит, скоммуниздили все-таки. Да, скоммуниздили. Хотя вот неожиданно. И через несколько месяцев мы увидели, что эта компания уже вывела финальный продукт. Потом проходит еще пару месяцев, этот продукт оказывается у Xiaomi. И уже по всему миру начинает эта рулетка распространяться под брендом Xiaomi. Они добавили даже фонарик, то есть у них вот есть там не то что инновация, а дополнительная фишка. И когда мы об этом узнали, весь отдел развития попал в депрессию, и мы вообще даже хотели этот продукт закрывать, и было просто эмоциональное опустошение. Что нас спасло, и что мы определили, что они скопировали, на тот момент это был несовершенный продукт. И их рулетка выдерживала до 10 килограмм. А на момент уже готовности выхода нашего продукта мы уже довели механизм до 40 килограмм. И мы решили идти дальше. Мы выпустили более совершенный продукт, более универсальный. Заявку подали? Да, подали заявку на патент. В Украине мы уже патент получили. Вот. Это первый шаг. Да, и сейчас после вот такого вот провала, на данный момент, когда мы вывели продукт на рынок, мы уже понимаем, что Xiaomi не то, что там забрала какой-то кусочек рынка или нашу инновацию, Xiaomi работает на нас. То есть все смотрят на... Рынок разогрет, да, прототип на известный бренд, все видят какую-то сумасшедшую цену. Многие, которые взяли рулетку Xiaomi, пишут негативные отзывы, что ну вот взял, она сломалась там через 3 дня, и ты понимаешь, что твой продукт лучше. Лилу, ты писала отзыв негативный? Молодец. Вот. И сейчас все перевернулось с ног на голову. То есть уже Xiaomi работает на нас, на наш продукт, и наш продукт, я думаю, будет очень успешен и популярен. Юра, за 12 лет создано 500 рабочих мест. У вас 500 рабочих мест. Эта цифра говорит сама за себя. Сколько вы налогов заплатили за 2019 год? За 2019 год? Это тоже скажет само за себя. Да, за 2019 год мы заплатили более 11 миллионов налогов. Более 11 миллионов гривен. Да. Какие у вас есть социальные проекты, как у предприятия, которое априори социально сориентировано? Ну, смотрите, сейчас у нас 2 основных социальных проекта. До этого еще был проект по стерилизации. Мы его более 10 лет вели. И когда мы взяли на себя такую миссию, мы стерилизовали несколько тысяч собак за это время, может быть, даже больше. По-моему, статистика была такая, что 300-400 животных в год. То есть, если на 10 лет, то посчитайте. На данный момент у нас 2 основных социальных проекта, которые мы развиваем. Первый — это канистерапия. Лилу — это канистерапевт. Ни дельфинотерапия, ни ипотерапия, это с лошадьми, не дает такого эффекта, который дает собака. Я пришел в центр відродження. Вначале было полное сопротивление, вот, но потом, когда мы провели эксперимент с персоналом, мы взяли пробную группу, и эффект, который даже не имея никакого опыта, который был с этой пробной группой, дал понять, что ты занимался этим лично в том числе? Да, я лично. Да, ты присутствовал первые группы я лично, прямо этим занимался? Лично вел, да, я этим занимался. И результаты потрясающие. Мы помогли нескольким тысячам детей. Действительно, есть... У каждого ребенка есть какое-то улучшение благодаря канистерапии. Стадион. Стадион — это тоже одна, такая мечта и пример того, что когда тебе никто не верит, не обращай внимания, надо двигаться вперед. Ты сам играешь в футбол? Да, я играю в футбол. Вот. И, в принципе, из этого все и родилось. У нас была футбольная, и есть сейчас футбольная команда. Да. Мы на тот момент играли в чемпионате Украины по матрам.
И оказалось, что в Чернигове нет полноценного футбольного стадиона. И поэтому родилась идея построить стадион. Было понятно, что областной центр не может не иметь стадионов, где все бы жители города могли бы заниматься. Мы получили феномен города Чернигова, в котором любительский футбол, благодаря этому вашему социальному проекту, это номер 1 в Украине. Это сколько команд и сколько человек в нем завязано? Появление стадиона дало толчок, позволило ребятам играть на качественном поле, раздевалки, душевые. Этого в Чернигове не было. То есть дворовой футбол выглядел раньше. Ты приходишь на какое-то кривое поле, и ты даже помыться не можешь, переодеться. Да. То есть больше 1000 человек теперь наших любителей получили свой стадион благодаря. Ну и кроме того, Чернигов получил еще одну профессиональную команду, которая во 2-й лиге. Но это отдельная передача. Я думаю, что мы сделаем отдельный сюжет о ваших социальных проектах и расскажем более подробно о них. Я хотел бы сейчас попросить ответить на 10 вопросов. Это традиционный блиц. Итак, мотивация материальная или моральная? Моральная. США или Европа? США. Жить мечтой или здесь и сейчас? Мечтой. Воспитание или увольнение? Воспитание. Но если второй шанс не использован, то увольнение. Читать книжки или смотреть YouTube? Книжки. Дружелюбные конкуренты — миф или реальность? Реальность. Бизнес английский — это база или опция? Это база. Университет или самообразование? Самообразование. Честный предприниматель — это правило или исключение? Это правило. Юра, в жизни каждого предпринимателя и в твоей жизни всегда есть вот такая вещь, чистый лист. Это история каждого, кто начинал свое дело когда-то, как ты начинал его вместе с папой, с первых своих ошейников. Я хотел бы попросить тебя, напиши, пожалуйста, одно слово, без которого все сегодняшнее, что сделано тобою как вожаком, который ведет за собой 500 человек и предлагает миру инновации, не состоялось бы. Сложная задача. То, что пришло первое на ум. Да, конечно. Юра, спасибо огромное за это интервью, за эту звездную и трудовую, большую трудовую историю Колора, за то, что вы работаете и строите жизнь здесь, в Чернигове, в Украине, и даете миру инновации, счастье и радость человека, который общается с животными. Спасибо большое. Спасибо.